Омар Хайям, о вине, женщинах и радостях жизни. Сад цветущий, подруга и чаша с вином, вот мой рай, не хочу ощутиться в ином. Да никто и не видел небесного рая, так что будем пока утешаться в земном. Жизнь в разлуке с лозою хмельною – ничто. Жизнь в разлуке с певучей струною – ничто. Сколько я не вникаю в дела под луною, наслаждение все, остальное – ничто. Тучам солнца высокого не потушить, горю сердца веселого не сокрушить. Для чего нам к неведомой цели спешить? Лучше пить и в свое удовольствие жить. Да пребудет со мною любовь и вино, будь что будет, безумие, позор, все равно. Чему быть суждено, неминуемо будет, но не больше того, чему быть суждено. Лучше сердце обрадовать чашей вина, чем скорбеть и былые хвалить времена. Трезвый ум налагает на душу оковы, опьянев разрывает оковы она. Пей вино, ибо друг человеку оно, для усталых подобно ночлегу оно. Во всемирном потопе, бушующем в душах, в мире скорби подобно ковчегу оно. Удивления достойны поступки Творца, переполнены горечью наши сердца. Мы уходим из этого мира, не зная ни начала, ни смысла его, ни конца. Бросил пить я, тоска мою душу сосет, всяк дает мне советы, лекарства несет. Ни одно облегчение мне не приносит, только полная чаша Хайяма спасет. Ты не верь измышлениям не пьющих тихонь, будто пьянец в аду ожидает огонь. Если место в аду для влюбленных и пьяниц, рай окажется завтра пустым, как ладонь. Не от жизни моей, не от смерти моей мир богаче не стал и не станет бедней. Задержусь ненадолго в обители сей и уйду, ничего не узнавши о ней. Пить Аллах не велит не умеющим пить, с кем попало без памяти смеющим пить, но не мудрым мужам, соблюдающим меру, безусловное право имеющим пить.